Микроволновка. Итак, дети, сегодня мы познакомимся с устройством микроволновой печи, с помощью которой люди разогревают разные продукты. Ого! А мы здесь случайно сами не разогреемся? И об этом вы узнаете, если, конечно, будете внимательно слушать. Понял. Слушай внимательно. Слушай. Конечно, как и человеческие дети, маленькие фиксики ходят в школу. Но многие нужные знания они получают от родителей. Взрослые фиксики водят своих детей на экскурсии по разным приборам и рассказывают о том, как за ними ухаживать. Фиксики-папы предпочитают показывать детям компьютеры или телевизоры. Зато мамы лучше разбираются во всякой кухонной технике. Иногда бывает так, что в доме появляются новые приборы, с которыми фиксики никогда раньше не сталкивались. И тогда они всей семьей изучают инструкции к этим приборам. Те инструкции, которые люди печатают для себя, но сами их обычно не читают. А теперь пройдем к магнитрону, который излучает микроволны. А продукты поглощают эти микроволны и от этого нагреваются. Верно. А теперь внимательно все посмотрели налево. Ура! Свобода! О, Дим Димыч, может, пойдем мультики посмотрим? Не могу. Мне надо делать уроки. Ну так делай скорее. Да я почему-то, когда уроки надо делать, всегда есть захотеваю. Тогда ешь быстрее. Не, чем быстрее я поем, тем быстрее придется за уроки садиться. Уже остыло. Надо разогреть. Так, минуты хватит. Это не просто провода, они нужны для того, Мася, что происходит? случилась перегрузка. Микроволновка может сгореть. Так бежим отсюда скорей. Что значит бежим? Надо спасать прибор. Ой, там же Симка с Васей. Симка, помогай! Тыдыщ! Ой, что с микроволновкой? Она испортилась? Да какая тебе разница? Главное, чтоб Симка с Васей не испортились. Тут никого нет. Конечно нет. Мы были за стенкой. У нас там сейчас такое было.
Вот оно что! Дим Димыч, ты зачем вилку в микроволновку засунул? А что, разве нельзя? Запомни, никогда не ставь в микроволновку металлическую посуду. Не клади вилки и ложки. От этого микроволновка может сгореть, и никакие фиксики ее уже не починят. Даже металлическая каемочка на тарелке может привести к неприятностям. И еще в микроволновке нельзя греть пищу в запаянных упаковках и закупоренных бутылках. Да и не вздумай печь там куриные яйца, они просто взорвутся. Но я же всего этого не знал. Нолик, а ты куда смотрел? Почему Дим Димыча не предупредил? Ты же у нас прогульщик и сам ничего не знаешь. Нолик, ты куда? Я же с тобой разговариваю. Куда-куда? Изучать, как работает микроволновка. Да и я пойду уроки делать. Но сначала будешь долго-долго есть, да? Нет, я вообще есть не буду. Только поиграю полчасика на компьютере, и все.